Доброго ранку! Для кожного з нас і маленького, і для великого новорічної ніч є казковим. Але є ті, для кого створення казки є їхньою роботи. Сьогодні ми запросили справжнього чарівника майстра своєї справи Оксану Воропай, лялькового майстра. Добрий день. день, нам дуже приємно, що ви прийшли, але ви прийшли не одні, а з друзями. Можете їх представити? Так, да, саме перший це наша проня, як я її називаю, 20 років спустя. Эта девочка танцующая приехала к нам с Харькова, Это к новому танцевальному проекту танцующей куклы. Дед Мороз, так как у нас в преддверии праздника, э, у всех праздничное настроение, кукольники тоже делают шикарных кукол. Вот такой шикарный кукол от нашей знаменитой киевской мастерицы кукольной Насти Кравы. И, и мой, такой худенький. Ну худенький, ну а что делать, он зато спортивный и подтянутый. Много дел перед Новым годом, все успеть нужно. И дракоша который притаился в ожидании праздника, но он с милым цветочком, поэтому, я думаю, он будет не страшный. Год Дракон, дракона? Год дракона, да, год дракона. И он такой интеллигентный мужчина. Скажите, пожалуйста, а чем, на вашу думку, выкликана такая цикавость зараз до ля-лёки, самой ручной работы? Ну, самое первое, как мне кажется, это все-таки, что у нас наконец-то появились материалы, с чего это все можно делать. И такое количество выставок, которые наконец-то начали проходить у нас в Киеве, сподвигает людей на подвиги. Вот «Прони» — это первая моя авторская работа. Вот начали, это пера». Сказать. Да, поэтому люди посещают выставки, посещают наши мероприятия, естественно, входят на мастер-классы, и нас каждый днем все больше, больше и больше. А так как у нас есть родственники, семьи, подруги, все это дело втягиваются, все аксессуары собираются всеми коллективами для я про ним мне искала полки и перышки, поэтому это всех затягивает, и вот поэтому, конечно, интерес больше, и люди понимают, что это. Вы такое сказали, же... что раньше не было материалов? Не было, не было, очень сложно было с материалами, а сейчас уже наконец-то нашли пути, как завозить, как продавать. Это, специальные материалы, это специальный материал? Это да? специальный материал, самозатверждевающая масса, а ее есть запекающая, есть просто, как слепила она высохла, принимает такую форму, поэтому уже уже можно работать. А еще в зале можете сказать про сучасных лялек? Они очень разные и за формы, и за жанром. Какие вам подобные больше? Мне всегда больше нравятся куклы, которые несут какой-то позитив и какой-то смысл. Дед Мороз, вот сказал, Дед Мороз, но он такой добрый, он со своей мыслью, про не задумавшись. Вот девочка танцующая, то есть как бы кукла, конечно, это интерьер, но ей не поиграешь, на нее нужно смотреть, найти место в своем помещении, в любимой квартире. Но тем не менее, когда вот ходишь, вот про нее, ну, она у меня непродаваемый вариант, я сама на нее еще не могу налюбоваться. Вот прихожу и здороваюсь, член семьи очередной у нас появился. Поэтому... Тут, вот, це не играшка, Нет, це, это цены просто игра Не, в первую очередь. Это интерьерная душа. И душа. да. Это вот не зря говорят, что куклы по некоторым религиям появились раньше, чем люди. Поэтому, может быть, к нам это теперь возвращается. Почему Каждый лепит то, что чувствует, наверное, что у кого-то внутри первое появляется. А то, а что, то вам что, что, что это про дракона? Он настолько милый, да, дракон. Я очень долго думала, как бы его сделать. Вот дракон вспоминала все наши сказки. Ну как же ж дракон-то, вот всем приставала, как же ж у нас дракон это выглядит. Вот какие у них тут вот, все это лицо. Ну, вот такой вот образ пришел Все-таки мне хотелось доброго. Доброго. Да, хочется, чтобы у нас все было хорошо. Всі були щасливі, здорові. Ради, як на мене, то краще робити щось позитивне, Позитивні. тоді і люди <рес> щасливіші і хочеться посміхатися і жити. А коли вдома стоїть така лялька, коли вона прикрашає твій інтер'єр, це мабуть чудово. Ну, Люди підходять і одразу улибаються. Ну, тобто головне ну, при створенні ляльки це оптимізм. так? Оптимізм. Оптимізм. Я всегда вважаю, що має бути добрий посил, тому що mm. якщо лялька така строга, як то мені здається, не дуже. У нас хватает негатива в жизни. А вот для тех, кто захочет после нашей с вами размовы заняться створением ляляк, что мы могли бы им так порадовать? Ну, самое первое, не бояться, потому что кукла в любом случае получится. Не все, конечно, до конца, когда после окончания курса заканчивают куклу. Но мне, например, очень нравится посетить дебютные выставки после окончания мастер-класса. Вот туда можно прийти и просто посмотреть, потому что каждый человек учится у какого-то определенного художника. И у каждого художника свой стиль. И нравится тебе это стиль или не нравится. И потом уже выбирать, какую ты будешь хотеть куклу. Все равно с самого начала не получится то, то что хочешь. Зараз да. богатые маистревики роблятся Да, уже, слава богу, больше. Уже можно учиться и очень качественной работой. И на международном уровне занимают призы наши киевские куклы и украинские. То есть это действительно уже такая школа солидная. С нами уже начинают считаться и москвичи. То украинская лялька да. на международном уровне уже свои... Да свое да. слово. Да, уже. А уже. чем оно выразляется, скажем, от французских, итальянских? Мне кажется, все таки у наших кукол больше юмора и оптимизма. Вот несмотря ни на что. Хотя, казалось, у них и материалов больше, у них и возможностей больше. И занимаются они этим гораздо дольше, чем в Украине. Но все равно наши, они ну, такие кумедни, наше слово. Кумедни, да. кумедни. И они душевнейшие, как мне кажется. Да, здаётся. да, вот у них сразу видно. А с чем это, как вы думаете, повязано? Что они больше душевные? С менталитетом. Да, мне кажется, что все-таки украинцы более добрые люди <свят> <свят> и позитивно настроенные, несмотря ни на что. А если бы нас захотела подарить, скажем, своему другу ляльку, вот на чем лучше за все звернуть увагу при выборе? Ну, вообще редко вот так вот дарят. Я столкнулась с тем, что, как правило, если дарят куклу, то, как правило, это такой коллективный подарок. Uh -huh. Собираются несколько человек, находят образ и тогда уже дарят куклу. Но самое главное, чтобы знать вкусы человека, потому что подарить куклу, которому не понравится, тоже тяжело. Хотя сейчас самый распространенный подарок это авторская портретная кукла. Вот тогда заказывают конкретно и делают уже портретное сходство, но кукла может делать все, что хотите: и рыбачить, и печатать, и шить, и танцевать. А кто наичастейшей, кому дарует ляльки? Женки человекам, человеки женкам, Ныщина женка и человека? Ну да, вот они заказывают такие необычные подарки, как правило, своим любым мужчинам, начальникам. Да. А почему чему же он ляльку, схожую на своего человека? Бывают такие? Бывают, они такие делают, какими-то юбилеем, да, только потом же сложно определить. Вот художник говорит, похож, а жена говорит, нет, не похож, поэтому... Не человек, <смех> поверните <смех> моего человека. Да, ну, делают, в основном женщины, мужчины как-то вот... А детям, может быть, трошка... Детям сложно, потому что любому ребенку хочется потрогать вот за ножку, за ручку, Разобрати, сигаретку, видировати. да, вот что-то так. Поэтому Школа? жаль, даже вот дракошу, ну его, конечно, не разобьешь, но... Что-то сломать, конечно, но, я можно. Я думаю, можно квитку видервать. Можно, шапочку. Я... На да. ну, Это да. все-таки больше интерьерная кукла, и она должна занять свое место на полочке. Есть определенные мягкие игрушки, которыми можно играть. Но это вот да, но в данном случае это такая вот какая на от таких людей, как Барби, ведомых. Это же таки, они э, пластиковые, они не живые, так? А все они живые. потому что художник лепит ее всю руками, и когда он лепит, вот это передается энергетика. Все-таки куклы оживают, вот когда роспись лица, все же вручную делается, и глазки, и, ну, все, все, даже кукла без росписи уже не такая живая. Когда наносится краска, кукла оживает сразу, ну, когда прическа, макияж, вот тут все любят играться, конечно, моделировать. Даже те, кто не шьют, начинают шить. Он про не шикарная обувь, хотя казалось бы, я же а не я обувщик. А я что они очень-очень маленькие. Но это все руками, это все из, из того, что было, что могло бы подойти. Но все еще и в доме, оно все да. идёт на строение. Лампа тоже была скручена коллективом, это все а что она сделала? Я вижу, тут есть. Ракушки, пробка так. от шампанского, ленты декоративные. И все, что а там. Раскрытый секрет, с чего сделан этот чудовый Дед Мороз. просто, мне его, честно, шкода, того, что он такой худенький. Не, ну, я думаю, он попадет в хорошие руки. Это смешанная техника. Тут идет и папер-клей. И угу. текстильный гипс, и шерсть волосы. Угу. Ну, это все автор. И елочка это все авторская. Саня. Настя, Кра вообще очень любит мелкие детали. Она, как правило, все это выписывает, вылепливает тут, конечно. Но она Какие образы, знаешь, ты, ну, она части, образы, образы, Саша, зараз стилю сучаснее? Ну, Что, ну как мне под... очень, очень разные образы, но, как мне показалось на последней выставке, все-таки тяготеют ну вот каким-то вот, ну это первый может быть такой шарш, вот дети, дети, маленькие девочки, вот так, mm -hmm. мишки там в ручках, там что-то такое, или вечернее платье. Тут Тут вот такие тоже гарные Да, а. ну правильно, кто ж Хочется же на красоту смотреть, поэтому... Ну, в основном, да, вот именно вот, чтобы тут украшения были, там... Вот даже танцующую куклу меня уже проекты присылают художники, кто делает кукол, танцующая соломея, но там на ней столько украшений. Значит, как ювелирный выруб, так? Точно, там уже, я уже смотрела, и бисер, и цепочки, и кольцо, и перстень. Ну, тут не тум тоже у нее сережки и перстень, ну, все, все мне есть. Я понял, что у нас найдет свою господиню, вот такая да. лялька. Алайми, Проня, она, она просто чудовая. Ну, то проня мне сказали минус, но я ж не курю, поэтому мне сказали, а цигарку она не так тримаю. <говорит> да. <связок> <связок> да, вот. Ну, все-таки, знаешь, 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 да. да. Ну, я ж не спорю, поэтому, ну, каждый как увидел. Прошу вас побожать нашим, нашим глядачам на новый Рик, на майбутне. Только слив. Mm. Я бы пожелала всем, конечно, больше уверенности в себе, оптимизма верить все в то, что плохое всегда заканчивается, начнется светлое будущее. И создавать себе самим праздник, не ждать, когда его кто-то организует, принесет, подарит. А вот пойти и сделать чудную куклу. Почему не сделать? Сделать себе чудный подарок своим близким, родным. Это всегда затягивает, увлекает. И поверьте, Блин, точно... Отодвигаются на задний план все остальные проблемы, по крайней мере, пока делаешь куклу. И точно. Если не очень много кошти, то ляльку можно сделать своими, да, своими может, руками. Можно сделать, и она получится самая любимая, самая теплая, самая красивая и самая желанная. Я вам очень благодарна, что вы пришли. З цими казковими персонажами вони, вони дійсно надзвичайні. А нашим телеглядачам я теж побажаю залишатися в касті, робіть все можливе, щоб вона завжди була з вами, і залишатися з програмою рано вранці, бо ми крокуємо ранковими.